пока я в козлятнике. По ходу движения козы рубец находится у козы с левой стороны. Вот здесь есть голодная ямка. Вот здесь есть голодная ямка. Массаж мы делаем вот в этой области. Заканчивается ребро, вот ребрышки здесь заканчиваются. И вот в области голодной ямки, чуть ниже, мы делаем массаж. Как делается массаж козе? Два способа. Первый. Ставим кулак чуть ниже голодной ямки. Опускаем... Так, стрелка, потерпи. Опускаем его, вот вводим в голодную, ну, в область рубца. Задерживаем на 10 секунд. Резко отпускаем. И так раз 10. Коза в это время должна отрыгивать газы. То есть пусть у нее там жвачки еще не идет, но она хотя бы да, сделает вот хотя бы такой несколько раз вот эти газики выйдут. То есть это вот первый способ. Опустили кулак, задержали на 10 секунд, резко отпустили. Первый способ. Второй способ. Мы просто делаем аккуратно, ну как бы применяя силу, но не очень как бы сильно. Вот делаем туда-сюда, туда-сюда. Вот это второй способ. Стрелочка, потерпи, пожалуйста. То есть какие-либо вот эти вот поглаживания, вот это ничего не даст козе. Абсолютно. Дальше. Можно постараться козу поставить так, чтобы передние ноги стояли на возвышенности, чтобы она как бы вот свечечку сделала, да? И вот во время этой свечки тоже сделать массаж. Это третий способ. Ну, еще можно, если козочка не очень крупная, молодая, взять ее за передние ноги, спиной к себе, да, поднять за передние, свечку сделать и зажать между колен, между своих колен зажать. И поделать массаж коленями. То есть коза стоит на задних ногах, вы ее держите. И вот так коленями, но это только с небольшой молоденькой козочкой можно произвести. Все.